Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. «9 мая. Великосная и незабывная дата. По цветочному пригоженной улице и сквере столицы. Советский народ ценою великих офяр и крови, своей мужностью и героизмом завоевавший перемогу, заслуженно святкуя и веселится. Вось яны, дворцы перемоги, былые партизаны, герои Отчинной войны, солдаты и офицеры Великой Советской армии. День перемоги. До тебе и шел воин с боями от Бреста до Волги, от Волги до Эльбы. Сегодня есть чем гонориться солдату, есть что вспомнить, есть что рассказать. Молодое поколение приняло от своих батьков эстафету славных боевых традиций. Идут герои великих битвов, идут дорогой славы. Гэта яны обороняли подступы до Москвы и Сталинграда, стояли насмерть на Бугу и Днепры, вызволяли от фашизму народа Европы. Гэта яны своими мозолистыми руками, пропахшими дымом и порохом, после войны взялись за плуг и кельму, каб залечить раны земли. Вёсны бываюць розныя, але усеяныя адметныя адным. З вясной прыходзіць самае вялікае наша свята — дзень перамогі. Берёз не слышен, невесом слетает желтый лист. Старинный вальс, осенний сон, играет гармонист. Праздничная волна прокатилась по всей стране. В областных центрах прошли парады и праздничные шествия. Брест юбилейный День Победы отметил маршем семейной памяти. В нем приняли участие около 1500 человек. Потомки тех, кто в Великую Отечественную прошел дорогами войны, пронесли по центральным улицам города портреты своих героев. В Гомеле попытались воссоздать атмосферу Дня Победы, ту, которая была в первые послевоенные годы. Песни, танцплощадки 50-х, а в центре всеобщего внимания солдаты-победители. Праздник не стихал ни на минуту. Вся Беларусь ждала кульминации 9 мая, праздничного салют. 10 минут, яркие краски над небом столицы, словно писали слова благодарности всем тем, без которых этого праздника могло бы попросту не быть.